Дорогие мои друзья, привет вам из Одессы. Вы смотрите канал настоящего одесского юмора. Анекдот по поводу. Меня зовут Игорь Окс, и я тот самый человек, который с удовольствием делится с вами этим самым юмором. Одесса, поздний вечер, Сарочка проводит прекрасное время в постели со своим любовником. Тут звонок в дверь, она тихонечко подходит к двери, смотрит в глазок, бегом возвращается в спальню, говорит: Боря, это муж, я тебя умоляю, быстренько взял все свои вещи, выбегай на балкон и прыгай вниз. Говорит: Сарочка, а ничего вообще, что 13 этаж? Говорит: Боря, ну я тебя умоляю, ну сейчас не время для суеверий. Вот такой вот случился диалог. Что думаете по этому поводу? Пишите в комментариях, ставьте лайк под этим видео, если вам понравился анекдот, поделитесь им с друзьями и подпишитесь на наш канал.